нас никто не служит старшим людям. Вот. Для чего церкви так, ну, так На семейные семинары они не ходят, потому что они еще не женаты. В молодежку они уже не ходят, потому что мы взрослые. И у нас целая группа людей, которых никого не интересует. Мы маем разуметь потребу целевой группы. Мужское служение – это не братское. Это служение, где мужики пришли, волейбол погоняли. Ваша идея полягает в том, чтобы все служения должны быть Ну якби безбалансовані. От це діла церков реальною церкви, а не то, ми з кафедри вам сказали, як жити, а ви тепер так живите. Як почувається цей самотній, старий на останній лавці? Чи ця вдова, що прийшла на служіння, відчула любов і турботу? А це подружжя на межі розлучення, їм є до кого звернутися по допомогу в нашій церкві? Пастори та лідери служінь мають регулярно ставити собі подібні запитання. Церква це зібрання абсолютно різних людей, переважно зранених у пошуках відповідей на свої численні життєві виклики. Як церкві бути місцем, де кожен відчує себе прийнятим і почутим, незалежно від віку, статі, сімейного становища? Як побудувати систему служінь, що охопить потреби різних груп людей в церкві? Про це знає наш сьогоднішній гість Лео Франк, доктор богослов'я, відомий спікер і сімейний консультант із величезним досвідом. Лео, вітаю вас і надзвичайно радий можливості поставити вам питання, які нас дуже хвилюють. Вітаю вас, дуже дякую за приглашення, благодарю за можливість послужити. Мы сегодня поговорим с вами про комплексное служение семьям, або вы как называете цілісне служение семьям и чему оно кожній церкві. каждой церкви. Как бы вы пояснили, что значит комплексное, або цілісне служение? Комплексное служение это служение, когда мы говорим о нескольких блоках. Первый блок это добрачное служение или консультирование. Еще муж и жена не женились, мальчик и девочка. Последний блок – это индивидуальное консультирование, когда есть кризисное индивидуальное консультирование. А в середине – это вопрос, который касается вот постоянной рутины. В церкви должны быть, на мой взгляд, пять служений. Если церковь имеет какой-то определенный размер. Мы не говорим про церковь, где 20 человек, и там все это. Это просто невозможно. Угу. Но если церковь имеет какую-то достаточную уже стабильность, у них есть, может быть, какое-то здание, достаточное члена церкви, то я имею в виду, кроме добрачного консультирования, что это, это маленький кусочек, которые до свадьбы и все. Потом индивидуальные, скажем, консультирования кризисные, то должно быть семейное служение, где мы служим пара, муж и жена. Должно быть женское служение, где женщины отдельно служат друг другу. Мужское служение. Потом служение одиноким людям, singles мы называем. И служение старшему поколению. Вот эти вот пять служений я называю комплексных служений. Это все Саризе люди мают вот эти блоки? Ну, все зависит от того, какая церковь. Ну, Если что? церковь небольшая, то, конечно, понятно, что или они с какой-то церковью совместно угу. работают. Те церковь, может быть, скажем, у них сильная сторона – это служение старым людям, другим сильная сторона – у них женское служение. Если церковь, скажем, нашего варианта, вот в нашей церкви 470 членов, то у нас есть все пять служений, где имеют разные люди на все эти служения. Чому це необхідність для церкви? Да? Чому недостатньо просто там не знаю, літургія, служіння, прославлення прийшли там, потреби свої заявили? Е, для чого церкви так ну так заморочуватись? Да? Що аж там структури, там, блоки і так далі. і так далі? <рес> Що це в кінці дасть? Класний вопрос заморочуватися, класний да, да, вопрос. Да. Да. Ну, во-первых, скажем, проблема первая, которая сегодня, к сожалению, не прошла нас мимо, это проблема разводов. Угу. Я сейчас разговаривал с моим другом, он три года назад перенял церковь, примерно 600 членов. Ему сразу сказали, настройся на то, что в твоей церкви каждый год будет примерно 2-3 развода. Настройся на это. И он говорит: я не хотел с этим смириться. Я сделаю все возможное, чтобы у нас этого не было. За три года не было ни одного развода. Было пять кризисных пар, доходящих до угу. этого. Он говорит: мы сделали все возможное, чтобы до этого не дошло. Проблема разводов, проблема порнографии, которая сегодня имеется, проблема несчастливых семей. К сожалению, многие семьи, которые не доходят до этого критического пункта, но угу. они живут несчастливой жизнью, и мы можем поднять это на другой левел. И проблема, что много вопросов, которые есть у людей, и которые ищут где-то ответы. И если церковь не даст на это ответ, а у нас, как мы уже говорили в первом подкасте, у нас в Библии есть шикарные ответы на эти вопросы, у нас есть прекрасные примеры, то поэтому церковь должна давать mm -hmm. на это ответы. Как бы вы порадовали служителям визначати потребы каждой ну, целевой группы? Ну, недостаточно ж, правда, створити просто там якийсь кружок, да, там да. клуб, <laughs> все. Мы маем, разумеется, потребу целевой группы. Что, что они потребуют? Что мы можем для них запропоновать? Вот сразу скажу здесь, почему многие очень пугаются вот даже этого подкаста и этого всего. Потому что ты сразу сказал здесь большую проблему служителям. А mm -hmm. это значит служители говорят... На нас еще больше работы да, будет. Да, на да, нас да. еще больше работы будет. Не надо все брать на себя. Нужно знать идею саму, нужно знать, куда мы хотим, mm -hmm. и нужно искать ключевых людей, которые заинтересованы. Например, у нас служение Singles это очень мощное служение, где нет ни одного служителя. Там есть три пары, которым эти занимаются. У нас служение мужское, четыре пары, где нет ни одного служителя. Поэтому здесь ни в коем случае здесь, что у служителей должно быть, должно быть видение. Відіння, куди ми, як церква, йдемо, що ми хочемо достигнути, а хто вже буде там делать, це теж совершенно другой вопрос. Сама ідея дуже круто звучить, і мені здається, що кожен лідер, якщо він мислить і думає про це ну, чисто теоретично, да. супер. супер. Але церква в свій час приходить до того, що ну не вистачає якісних лідерів, які мали би працювати з тою чи іншою групою і тут. Постає питання: де де брати лідерів, як їх виховувати? Церкві, щоб вони покривали потребу кожної цільової групи. Ну, как я сказал, здесь все зависит от а, размера церкви. Это очень важный вопрос. Например, скажу: у меня есть три церкви примерно одного размера, где-то 90-100 членов церкви. Они три вместе работают, и каждый знает свои какие-то ударения. Угу. Не все делают одинаково, но каждый знает, где у них есть лидеры для этого. Поэтому, если церковь может быть небольшого размера, так соедините же с соседней церкви. Пусть вы делаете то. Где, то вот, например, сегодня мы делали конференцию. Слава Богу, не выжгороде. Фастов угу. принял. Это сколько работы 40 человек Работало. Нашли же все-таки лидеров, нашли людей, которые все-таки могут сделать. Поэтому здесь очень важно, если мы имеем вот эту идею, нужно смотреть, кто в нашей церкви. И это, опять же, долгосрочная перспектива. Если мы понимаем, вот скажем, церковь нашего размера, чтобы ты понимал, почему это важно. В нашей церкви нашего размера, когда мы говорим, скажем, о служении, которое очень слабенькое сегодня, мы называем это 20, 20, старше 25 лет, это мы называем singles, или же divorce, которые разведенные, те, которые еще никогда не выходили замуж, или же те, которые сегодня имеются, как это по-русски, вдовы и вдовцы, которые живут одинокие. Мы называем это одинокие, есть три категории одиноких mm -hmm. людей. В нашей церкви на 470 членов у нас синглс которые старше 52 года, ой, 25 лет, их 52 человека, 52 человека. У нас те, которые вдовы и вдовцы, 24 человека, у нас разведенных 15 человек. Это почти 80 человек, которых, ни, которых никто ими не интересуется. Они проскакивают в любой, в молодежку они уже не ходят но они еще не женаты. На семейный семинар они не ходят, потому что они еще не женаты. В молодежку они уже не ходят, потому что мы взрослые. И у нас целая группа людей, которых никого не интересует. Mm -hmm. И вот хотя бы ради этого нужно думать в долгосрочной перспективе. И я всем говорю, которые слышат эту идею, все, мы садимся, пишем план, завтра у нас это будет. Думайте десятилетиями, mm -hmm. думайте пятилетиями, взращивайте лидеров, кто будет там. Может быть, бывшие Сенглс, которые увидят эту проблему, они скажут, я хочу здесь работать, я Хочу з тими людьми Тому Все це комплексне, целасне, довгосрочна перспектива. Як може виглядати процес підготовки лідерів на ці напрямки? Чи чи обов'язково це має бути там професійна освіта, там психолога для принаймні для якихось з груп, чи не обов'язково? Но если мы говорим вообще, какая квалификация должна да, быть да, да, людей, да. то вот на мой взгляд, самая главная квалификация человек хочет служить в этом служении. Все остальное опыт мой, опыт других церквей, которые я консультировал: если поставили человека, а он не хочет этого делать, он обязательно это дело загробит. Понимаешь, он пока не пихнешь, оно ничего угу. не будет двигаться. Первое это желание служить в этой сфере. Человек увидел: у нас никто не служит старшим людям. Вот у нас в прошлом году вели служение, называется Юфюмензех старше 65 лет. И я разговаривал с женщиной, которая это ответственна. Она говорит, я увидел. Она раньше служила семьям, теперь она поняла, что ее сезон прошел. И Она говорит, я хочу что-то делать. Я увидел, что у нас никто им не служит, а у нас их 52 человека, которые старше 65 лет. Нет, не 52, 94. Uh -huh. И им никто не служит. И она говорит, я хочу это делать. Первое – это хотение. А потом уже можно отправлять на семинары, можно онлайн готовиться. Желательно, может, как ты сказал, если кто-то служит, особенно в кризисных каких-то ситуациях, в кризисном душепопечении, обязательно, чтобы где-то учили. Возможностей столько много. Но начинается, на мой взгляд, всегда с того, что у человека есть желание служить этим людям. Очень часто профессионалы, суперпрофессионалы загубят это дело, потому что не хотят это делать. А те люди, которые вроде типа не профессионалы, на Мої, ані зробить шикарніше служення. Дякую. Дуже в багатьох церквах одне з найпоширеніших служінь і блоків, про які ви кажете, це і жіноче служіння. Да. От жінки вони якось знаходять комунікації там по суботам, якісь романтичні собі там, е, там прикрасять. Ну я думаю, що це тут все тут ок. Але чому так стається, що чоловічі вдови, вдівці розлучені, неодружені, Ну, це теж дуже дуже ну багато таких людей, і ми ну в церквах мало приділяється увага їм. Ну, когда ты последний раз слышал на эту тему какой-то семинар или подкаст, или какую-то проповедь? За Алина, Никогда не слышал, понимаешь? Ведь мы думаем так. Очень большая проблема, мы думаем, это называется эвентизм. Понимаешь, вот, вот семейная... У нас в церкви есть семейная служба. Расскажите, что вы делаете. Мы раз в год сделали семинар с Лео Франком или еще что-то. У нас семейное служение. Это эвентизм. Мы сделали event Семейное служение – это моментум. Это то, что двигается, двигается, двигается и двигается. Это вот одна проблема. Вторая проблема, вот скажем, например мере мужского служения. Очень часто они говорят, у нас мужское, у нас есть братское. Мы собираемся с братьями, мы решаем вопросы, мы решаем вопросы. Но сем... мужское служение – это не братское. Это служение, где мужики пришли, волейбол погоняли, шашлык покушали, помолились, прославили Господа, услышали классный месседж, который меняет их. И вот здесь совершенно другой подход. Но мы прикрываемся вот этим все… Зачем этим 25 лет синглс что-то делать? Пусть идет в молодежку, но там 25 и 16 лет это небо и земля. Они просто разные поколения, разные люди. Mm -hmm. Но мы же понимаем, мы надо дешевыми ответами отделяемся, и поэтому кому хочется этим служить? Когда у нас первый раз в прошлом году я помолился, у нас было молитвенное собрание, я сказал, мы будем молиться за три категории. Мне попали попросили молиться о синглс. Я сказал, мы будем за тех, кто еще никогда не обложены. Mm -hmm за разведенных, а у нас 15 их церкви, и за вдов и вдовцов, которых 24. И ко мне подошли женщины, которые разведены, как первый раз в нашей церкви. Мы услышали, что у нас не сказали как-то с насмешкой или с каким-то упреком, с уважением сказали, что это отдельная судьба, отдельная. И давайте мы за них просто помолимся, потому что они живут в сложной ситуации, и помолимся, чтобы Господь разрешил их ситуацию. Да, мы в церкви иногда сдать не клеймо ставить, да, а людина да. уже потрапал, значит, Все. А, а люди ці часто досить травмовані сьогодні навіть ми, ми вживаємо там неповна сім'я, да, от mm -hmm. ще донедавна казали, там неповноцінна сім'я да, да ні повноценна, да. Да. да і дуже клімо. Да, да, да. Тобто що, ну і, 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 і ці люди, ну якби вони дійсно потребують служіння, вони дійсно потребують, вони пройшли, можливо, через таку кількість травм або випробувань життєвих. Що ну ми як церква, точно повинні дати їм, я думаю. Э, ответы на их запитания, потому что самая церковь, ну, ну для чего церковь, да, вот для того, чтобы давать ответы на, на запитания. Вот даже, скажем, американский пример. Еще 70 лет назад в Америке было 30 э, миллионов людей, которые относятся к категории singles, divorce, разведенные, и к категории, э, которая выделила, которая вдовы. Через 70 лет сейчас 130 миллионов. Было 30, сейчас 130 миллионов. Угу. Кто с ними будет работать? Они же и в нашей церкви точно так же есть. Кто будет давать им ответы? Они через все наши расторы падают. Они не попадают ни в молодежку, они не попадают ни в семейное служение, они никуда не попадают. Кто будет им давать ответы и помогать им? Какие бы вы, если подсуммовать, какие бы вы цільові группы відзначили абсолютно четко, которые потребуют ну, отдельной уваги, отдельного служения? И чтобы чтобы проделять ему вагу Церкви. Но ну, давайте скажем, скажем по другому. Какие группы целевые у нас уже обеспечены? У нас обеспечены в основном молодежка, там конкретные собрания, подростки, дети. Иногда нормальная работа с теми, которые находятся в нормальном браке, couples. А остальные, ну, вот как ты сказал, женщины, в основном у них классное служение, они себя любят, самое там классно тогда, самое служение. классно развивается все. А остальные, singles, у нас практически не работает, потому что братья говорят, да пусть идут в молодежку, что для них отдельное делать и так далее. Да? Другим каким-то старшему поколению, если иногда сделают какой-то праздник, вот мы в одной церкви сейчас недавно делали, думали, придут, может, человек 20, пришло 160 человек, большая церковь в Америке, эти люди они понимают, нас наконец-то заметили, кто-то хочет для нас что-то сделать, там такой шикарный праздник для них сделали. И, как я сказал, мужское служение, singles, и вот старшее поколение, в основном, они не замечены. Если поговорить про ну, такие практичные подходы, форматы да. служения, я думаю, что это очень важно, потому что да недостаточно идей, окей, давай, давай служить, давай все покрывать, все цельные группы да, церкви. Да. Какие форматы вы порадуете э, использовать для побудовы служения? Ну, любого. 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 Да, вот який. именно, когда мы говорим комплексное и да, целостное. Да, да, да. да. Мой опыт следующий. Есть люди, которые говорят, вау, мы не знали, рванем каждый месяц. Заглушаются примерно через 6 месяцев. Потому что ты понимаешь, здесь нету ни программы ничего. Угу. Хорошую вещь надо готовить долго. Ты сам понимаешь, как аналитик, как бизнесмен. Мой опыт следующий: для любого служения, пусть возьмем на примере или каплс, или мужского, или женского служения. В нашей церкви есть завтрак, есть ужин, романтический ужин, есть конференция, это пятница-суббота или одна суббота или одна пятница, и есть ретрит два-три дня. Все служения у нас год, скажем, уже закрывается мы примерно в октябре, имея уже на следующий год все конкретные аппоинтменты. когда будет ретрит женский, мужской, семейный, когда будет завтрак, когда все у нас, потому что, хотя у нас нашей церкви у нас сейчас уже будет три здания, и мы можем параллельно несколько ретритов, но вот в основном, вот эти четыре момента, которые отличаются друг от друга, они поддерживают на плаву. Люди скажут, окей, я не поеду на ретрит, но я поеду на, приду на конференцию. Mm -hmm. Если я знаю заранее, я уже могу планировать, я могу знать, когда завтрак, я могу знать, когда все. В основном вот четыре таких вот момента, которые бывают. Бывает, когда уже такое там Супер что-то вот скажем, в прошлом году мы делали круиз. Мы делали круиз, э, я преподавал там 6 вечеров, называется «Секреты счастливой семьи», и там было 120 человек, и это уже такое специальное. Но если люди живут только круизом, только ивентом, вот у нас ивент произошел, потом год ничего угу. не происходит, так они не работает Что означает, что це церковь должна кожно из этих служений планувати наперед? и маты стратегичныебачщиня да. розыку кожного поди кожного служения на твой вопрос можно только сказать да и все что ты сказал это нужно делать но опять же почему многие боятся этого потому что служителя понимают это мы должны делать это мы угу. это на нас у нас и так времени нету а на нас еще хотят наложить 10 служений да нет конечно мы откажем ни в коем случае не служителя есть люди, которые ответственны за это. Сестры, которые делают шикарнейшее. Я был в одной церкви, где шикарнейшее служение старшим людям. Не ивенты, а служение. Или же, скажем, синглс. Когда вот собрались просто люди. Вот в нашей церкви был опыт, когда назначили людей, пока постоянно не напоминаешь, ничего не было. А когда переняли молодые люди, которые хотят это делать, у нас одно из самых успешных служений сейчас в церкви. Вы деколько раз сказали не ивенты, а служение. Да. Чем, в чем в разница? Да. Ивенты uh, это, это, скажем, вот, раз в год, раз в два года мы сделали конференцию. Шикарную, вот, красивую, с красивым спикером, все шикарно. И потом два года ничего не происходит. Uh -huh. Служение это как у нас параллельно хотя бы минимум четыре вопроса в день. Вот, скажем, конференция у нас прошла в субботу, через три месяца у нас ретрит, через три месяца у нас вечер, где мы собираемся с мужиками, с женщинами, с кем бы то ни было, и через три месяца у нас завтрак. Uh -huh. и вот, вот это. Вот, вот, это континуум, который приведет к тому, что люди все-таки в служении, и там вот действительно можно быть, там люди раскрываются, там э, неформальные разговоры, как у тебя, помоги мне, сделай мне что-то, помолись за меня, там такая классная обстановка. Я, ну, то, что вы кажете, спостерегаю, еще все таки церкви значно комфортнейшая, э, ну, рухать ситуативно. А давай через два тижні зробимо те. Супер. Да. да от, а давай, чер... а літом давай ось це зробимо. Супер. І ну дійсно мені здається, що якби церква комплексно широко дивилась, е, плануючи, але але бачите, тут ми на себе беремо відповідальність, да, да. ставимо себе вже в певні рамки. Да. Ми кажемо людям всій церкві, що окей, такого то числа відбудеться такий то захід. Да. Ми, ми це все плануємо. Да. От і це десь на нас. Мені здається, що це одна з причин, чому церква ну якби не настільки якісно реалізовує ці всі напрямки служінь, тому що це самих лідерів да воно ставить в рамки. І відповідальність, тому що якщо у нас є напрямок, у нас есть є mm -hmm. задача, ми мусимо готуватись і йти в тому напрямку. Mm -hmm. Ну, не мне тебе объяснять, бизнесмен, понимаешь, ты же планируешь, ты же планируешь да, инвестиции да, да, да. И все, но в церкви почему-то мы совершенно по-другому. Почему-то вот все вот у меня есть семинар, который называется "Планирование проповедей в церкви". Как планировать на год, как планировать на три года, на семь лет и на всю жизнь. И для многих это просто взлом мозгов. Что то планирование, особенно наши пятидесятники, харизматы, планирование то, что вообще там заглушает дух Святой и так далее. Но планирование это основа эффективной проповеди. Планирование служений основа эффективного служения. И когда мы планируем, мы вдруг поймем, что, оказывается, у нас ничего нету. Мы живем только ивентами. Угу. Мы пригласим брата. Брат, понимаешь, приезжай, и все мы сделаем. А потом отчитались галочки. Интернет, Инстаграм, все у нас что-то. А потом год ничего не происходит. Ну, представь себе, ты со своей женой поехал один раз в год, сказал, давай мы сам зарядимся на неделю, там вот все, все, а потом у нас не будет ничего. Никаких комплиментов, ничего, никаких. Что это за семья такая? Угу. Поэтому все живет не ивентами, все живет континуумом. Мы постоянно, постоянно что-то делаем. Чи відображаете вы в недельных проповедях э, целевую группу ну, якщо брати, наприклад, в розрізі року, щоб для кожної цільової групи або для більшості цільових груп були проповіді на недельных зібраннях. Ну, мы говорим про семейное, вот наше служение да, тоже да, взяло. Да. Обязательно, например, ну, скажем, есть в Библии шикарные тексты, которые говорят к старшим людям, mm -hmm. и нужно и говорить. Вот, скажем, вот мы сегодня были на конференции, услышали пожелание каждую вторую воскресенье месяца говорить к семье. У нас было два года, когда мы посвятили два года семье. Каждое воскресенье месяца один раз мы говорили к семье. А это значит, мы проработали, кто это к семье. Мужчинам нужно что-то сказать, мужьям нужно что-то сказать к женам сказать, к матерям что-то сказать, к сынилс нужно что-то сказать, к одиноким и так далее, к детям про воспитание все. опять же здесь есть если у нас есть вот это служение, то воскресное собрание это может быть только напоминание mm -hmm. все, потому что там мы даем вот реально такое, скажем, input такой месседж, такое изменение. И в основном это не просто конференция, где кто-то сверху сказал. Как я сказал, когда мужики собрались, поиграли в волейбол, шашлык покушали, в нормальной обстановке поговорили друг с другом, спокойно помолились друг с другом. Слушай, у меня проблема сына, может ты мне поможешь, может ты мне подскажешь. У меня проблема с машиной, у меня проблема с еще что-то, да. Вот, вот это делает церковь, церковь а не то, що вот, ми з кафедрою вам сказали, як жити, а ви тепер так живите. Да. Я помічав таку тенденцію, що э, якщо в церкві існують перекоси, наприклад, на, на молодіжне служіння, да. то э, церква стає молодіжною, угу, наприклад. Угу. І там старші люди, інші соціальні групи, вони. Ну, Дуже часто вони навіть йдуть собі, шукають іншу церкву. Yeah. Помічав іншу, іншу, інші перекоси, коли церква дуже соціально активна для старших людей, інші служіння слабші, то церква переважно наповнена старшими людьми. І, відповідно, інші групи ну вони десь відчувають себе як не в своїй тарілки. Ваша ідея полягає в тому, щоб всі служіння мають бути ну якби, збалансовані для того, щоб. кожна целевая группа, ее потреба покрывалась церкви, якщо я правильно розумію. Да, мы, но мы здесь говорим только об особых группах, касающихся более-менее семьи. Вот mm -hmm. это, это когда мы говорим о видении церкви, здесь в помощь тебе может это следующий подкаст mm -hmm. книга Рика Уорна, которая называется Целеустремленная церковь. Он говорит о пяти заданиях церкви. Церковь должна прославлять Бога, но она должна быть и социальной церковью, но она должна быть не только социальной, но и социальной церковью, И миссионерская, и те же все о пяти заданиях это одна из лучших книг, которая простым языком описывает эти пять заданий. Какие бы вы ви сегодня вид вызовы, которые какие потребно подолати церкви для того, чтобы ну от семейное служение увидеть цер... euh, комплексно и реализовать его? А вызовы это том, что хотя бы начать об этом говорить угу. и хотя бы начать что-то делать, что-то делать. Если мы видим это, в основном еще раз, в основном семейное служение это кризисное консультирование. Мы работаем в кризисном консультировании или ивентами. Но если мы работаем вот именно в этом, вот здесь вызов в том, чтобы Продолжать. <связь> самый сложный период, ты сам знаешь, и в бизнесе, и где-то, не начать, а вот, вот развиваться дальше, пусть на 10% лучше, пусть еще что-то, но вот продолжать. Я самый большой вот выклик, на мой взгляд, это не сдаваться, а идти дальше. Это самый серьезный выклик. Мне кажется, что мы в церквах часто... Эм... Мало думаємо на перспективу на 5, да. ви сказали на да. 10 років, можливо, на 20 років, а можливо, навіть а що буде після нас, да? якою угу. буде церква, коли нас не буде. Да. І якщо нам спробувати зобразити ну, картину церкви, яка має комплексне служі комплексне служіння різним цільовим сімейним групам, і яка не має, яка доля чекає. Через 5, 10, 20 лет э, такую и такую церковь. Ну, некоторые говорят, у раньше такого не было. А зачем нам это все надо? Все зачем, да? зачем? Да, это же и работа, и усложнение и все. Но мы живем в абсолютно комплексном мире сегодня. Вот мы даже мы с тобой говорили, да, последний год, чат GPT и искусственный да, интеллект, да, да, это да, такой да. вызов, что сегодня даже церковь не знает, что с ним делать. И поэтому, когда мы говорим о вызове семьи, мы должны все-таки посмотреть, в конце концов у нас будут эти вызовы, хотим мы или нет. Как я сказал, из 30 миллионов 70 лет назад у нас стало 130 миллионов сенилось. Кто mm -hmm. с ними будет работать? Или они будут выходить в мир, жениться, уходить замуж? Или мы организуем для них трефсы, какие-то клубы, чтобы то не было, где они бы искали христианских людей такого же возраста с других церквей. Например, в нашей церкви люди съезжаются примерно с радиуса 100-200 километров, потому что знают, в нашей церкви это есть, других этого нету. Поэтому, если в основном, смотри, проблема в чем. Если у пастора все нормально, классно, все, он не переживает. У пастора дочь, которая 25-30 лет, он, а что же у нас никто ими не занимается? Почему у нас никто ими не занимается? Но это плохо, когда мы только своей семьей живем, своими проблемами. Некоторые говорят, зачем нам там про воспитание детей? Говорят, у меня все классно. А у других не классно. Он не родился в христианской семье. Он не видел, что такое христианское воспитание. Поэтому если в церкви будут приходить новые люди, будут приходить проблемы. И нам нужно эти проблемы видеть заранее. Лидер, который видит раньше, больше и дальше, mm -hmm. чем видят все другие. Это наша проблема, что у нас нет видения наперед. Мы привыкли, что у нас все классно, поэтому мы даже не хотим, чтобы эти люди приходили к нам, потому что это же головная боль. Лео, для того, щоб ну комплексно розвиватись, ми точно погодимось з тим, що потрібні спеціальні знання да потрібно більше знань, потрібно більше комплексного там бачення. Ну 3 d бачення, да? Якщо, да. якщо хочете, порадьте, будь ласка, для глядачів книги, лекції, можливо, ваші якісь конференції, де можна більше дізнатись і розвиватись для того, щоб розбудовувати сімейне служіння, служіння сім'ям. Вот а, я когда готовился я недавно проводил это для служителей этот семинар именно как организовать комплексное служение, я не нашел ни одной ни одной книги на русском украинском языке на эту тематику. На английском есть шикарные книги, где описывают все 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 детали этого, кто должен быть, какие какие опасности и так далее. На русском ни одной не нашел, к сожалению, потому что вот еще раз наша концепция, мы думаем или только семейным служить, про семейное служение сколько хочешь, про женское сколько. Mm -hmm. Хочешь. Мужская потихонечку раздвигается. Сынелс еще в основном Они а где-то еще там все. Но вот когда посмотреть на эту систему целостно и комплексно, практически я не нашел ни одной книги, к сожалению. Вау. Wow. Надо переводить или надо писать? Ну да. Надо. Я вам дуже дякую. Дякую еще думаєте про Украину, Дякую еще не боитесь, приезжаете, служите. Це дуже цінно, це надихає. Хай Бог благословить вас, вашу родину немаленьку. Дякую за приглашення, благословить Господь наших служителів. Друзі, якщо сьогоднішній випуск надихнув вас розвивати сімейне служіння у своїй церкві, наша праця була недаремною. Поділіться в коментарях думками та питаннями на цю тему, і ми обов'язково відповімо. А я бажаю вам горіти своїм служінням, і тоді Господь обов'язково підкаже вам шляхи розвитку, пошле тих, хто навчить і допоможе. Наприклад, наш подкаст. Тож. Подписывайтесь, ставьте лайк, тисніть дзвіночок. Попереду на вас чекає багато випусків на лідерську, сімейну тематику і не тільки.